Здесь была занедбана территория, я думаю, все видели, когда-то давно она была парком городским, но это было очень давно. И дорожки пришлось в буквальном смысле слова откапывать и ставить качели, ставить столики, ставить мангалы. Это все сделала наша политическая сила. Ну, конечно же, мы приглашаем вас всех с детьми влюбленных пар бабушек, дедушек, приходите все, приходите, приводите внуков, приходите просто сами отдыхайте, берегите и знайте, что наш город самый лучший, самый красивый. Сегодня наконец-то мы открываем наш барбекю парк, над которым мы трудились последний месяц, облаштовывали территорию. В прямом смысле слова откапывали существующие когда-то давно дорожки, сажали цветы, капывали мангалы, лавочки, красили, белили, гребли, копали. Ну, в общем, проходил полноценный субботник, который длился целый месяц. Вы знаете, очень хотелось бы, чтобы именно так и было. В всяком случае, урн мы поставили достаточно, поэтому будем надеяться. Ну и, конечно же, мы будем сюда появляться очень часто, патрулировать этот парк. Ну, если надо, будем убирать мусор, если наши жители города Чернигова посчитают это для себя невозможным. Но я думаю, конечно, что... Парк уже существует так фактически неделю. И за эту неделю мы мусора, вот приходя каждый день, не обнаружили. Хотя мы видим остатки угля. То есть люди жарят шашлык, но убирают за собой, это очень радует. Поэтому спасибо всем за это. что здесь мангалы, столики построили. уже давно думали, всегда, когда общаемся, говорим, что вот сделали столько много места, а они никогда ничего, не молодцы, что, конечно, придумали, сделали очень хорошо. Потому что надо такое. со до подружки, давали с Мне очень понравилось здесь. И вообще, наконец-то нам сделали что-то, парк отдыха какого-то, что шашлычки можно сделать, можно с детками выйти, песочек здесь и все завезли. Ну, очень, конечно, приятно. Раньше такого здесь не было. И дорожки сделали, вот там и бетонированные дорожки сделали. Красиво все. Очень приятно даже. Спасибо за все. Я в этом сезоне пришла первый раз в парк. Мы зашли сюда, я даже не знала, что тут открылся вот этот майданчик. Мне очень нравится, я в восторге. Очень все хорошо. Спасибо всем, что вот это организовали и сделали нам такой майданчик. нет! а ты из Чернигова? Да. Тебе тут сподобалось? Да. А что тебе сподобалось? Ну... А у меня есть самокат велосипед дома. Хочу поздравить с этим открытием барбекю парка. Мы очень старались, мы очень внесли большую инициативу, много усилий. Мы, начиная, наши ребята брали от совочка до да, цемента носили, лопаты перекопали. Что самое интересное, нам помогали, что бабушки, прохожие, все детишки вообще безумно, особенно они нам помогали красить. Мы благодарим всех, благодарим инициатора нашего, Оксаны Голубовой, что она предложила такое сделать. Мы приходили в сюда в простой день, в будний, рабочий. Тут люди жарили, всех благодарили, спрашивали мнение, все довольны. В интернете я захожу, все довольны. Главное, и это что самое главное, это только начало. И мы будем работать, работать, работать. Спасибо вам.